вы на канале Шурик и Попольше. Сегодня, ребятки, мы поиграем в кораблики. Будем строить кораблик, плотик свой, так говорится, ребятки. И будем плыть, проходить через все препятствия, ребятки. Я тут уже давно прокачался. Не знаю, что я не записывал видео, ребятки, но ничего, ребятки. Так, ребята. Кстати, ребятки, я в прошлой серии не мог показать своего персонажа. Вот такой вот у меня персонаж переодет с рюкзаком. Так, все поменял, только волосы и, получается, штаны не менял. А все остальное поменял, ребятки. Так, ребята, давайте начнем строить плотик. Так, ребятки. А вот такой эксперимент провести, все вот эти вот 503 потратить и попробовать поплыть, ребятки. Нет, это слишком долго. Давайте, ребятки, сейчас быстренько построим свой плотик хорошенький. Так, ребятки. Один раз, ребятки, я просто сделал, ну, такой вот, получается, не очень длинный плотик, вот такой вот. И я прошел все, ребятки. Так что эти камни очень хорошие, крутые. Так, ребятки, так, надо такой мини-плотик сделать. Так, ребятки, теперь отсюда сюда, отсюда сюда, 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 сюда. Я вот, примерно, вот такой вот плотик делал. Вот так вот, еще так, так вот, так вот. Так, и заделал вот эти вот вот эту вот дырочку огромную. Ну, не очень огромную, в принципе, она не огромная, ни капельки. Ребятки, просто я ее заделывал, чтобы мне не провалиться прям сразу. Так, ребятки, я ее заделывал. Так. Ой, я туда поставил, ребятки, ой. А что не нажалось? Алло, чуть не нажалось. А чего, блин? Не нажимается, ребятки. Так. Потом я делал... Ой, ребятки, тут что-то заделать. Потом я делал вот такой вот плот. Еще чуть-чуть. Еще и еще. Вот. Тут вот. Тут вот. Тут вот. Тут вот. Тут. О, да-да. Так, тут надо поставить. Тут. И тут. И вот так вот. Вот. Я сделал такой вот плотик, ребятки. И ставил одно креслице. Вот, давайте посередине поставим. Вот так вот. Вот как-нибудь. И все, ребятки, я больше ничего не делал. И получилось все поплыть. Давайте, ребятки, сейчас попробуем такой же расой. Если не получится, то построим другой, ребятки. Ну что ж, погнали. Так. В зеленой команде всего лишь 2 игрока. Так, ребятки. Эх, ребята, конечно, когда я только начинаю в эти кораблики играть, ребятки, я всегда вот в какой-то там или тут вылезаю вот в эти камешки, и я падаю просто вниз. Чикал головой или спиной, ребятки. Короче, не важно зачем, я просто задевал, и меня бабахло. А теперь я уже прокачался, один раз меня не бабахнуло, и я поплыл дальше. Ну что ж, ребятки, погнали, будем ждать, ребятки. Будем смотреть, ребятки, давайте вперед будем смотреть, чтобы, ребятки, я не помню, я записываю видео про кораблики вообще или нет, ребятки. Ладно, ребята, давайте поплыли. Поплыли, ребятки. Так. Ага, там у мостика зашла одна подружка, ребятки. Но это не мешает. Так, ребятки. Ага. Ребятки, я просто не знаю, что говорить. Так что, ребятки, ладно. Все, буду говорить, что мне придет в голову. О, шестеренки, ребята. Шестеренки. Это да. Ребятки, шестеренки, кстати, я их проходил или нет? Я вроде бы шестеренки не проходил. Или проходил, не помню уже, ребятки. Очень давно не играл в кораблики, ребятки. Так что, вот теперь я их нашел, обновил. Теперь обновил свой опять уровень, ребятки. И теперь поплыл дальше, ребятки, получается. Кстати, ребятки, я же не делал самые крепкие эти, как, получается...
Получается, блоки самые крепкие не делал, ну и ладно. Так, кстати, мой кораблик уже пробивает чуть-чуть. Но это ничего страшного. В принципе, мне еще кресло хорошо, что ли, пробили. Так, ребятки, но все равно попробуем. Главное, чтобы мой кораблик не перевернулся. Когда в конце будет, ребятки, давайте поглядим. О, следующие конфетки. Кстати, конфетки опасные, ребятки. Там опасно. Так, ух, блин, ребятки. Конфетки опасные. О, что это? Что это, ребятки? Это что, обновление? Или я забыл, ребятки? Это вроде бы не обновление. Вроде бы я просто забыл, ребятки. Так, вот тут вот. Ну, появляйся! Конфетки же здесь уже! Ай! Ой! Фух! Звезды! Просто повезло! Все, вот эта вот штука была. Ой! Все равно один задел. Ну ничего, мой кораблик чуть-чуть так повредила. Ну ничего. Так, ребята, давайте блоки пробивайте все тут. Так, тут еще почти все целое. Так, ребятки. Вот эти дерева, кстати, опасные. Тут еще и акулы. Вот это точно опасай. Ух, ребятки. Вот это вот, я, ребятки, помню, это очень опасно. А что, уже назад привет? Нет. Фух. А следующая что, кстати, ребятки? А что это? Ребята, я помню. Я помню вот это вот. Кстати, опасно очень. Очень для моего кораблика сейчас будет опасненько. Блин, ребята. Ну ничего, ребята. Так. Проверяй мой кораблик. Кстати, ребятки, мы сейчас проверим, когда вода уйдет, можно сюда вставать? Да, можно. Но лучше не будем такого делать, такого риска, ребятки, а то мне что-то стрёмно. Блин, ребята, вот это мой самый нелюбимый уровень. Ох, ребята, блин, опасный. Ёлки, ребята, опасный. Ладно. Ух, ребята, сейчас опять будут. Блин, ребятки. Тут прям по пути моему. Ой, ребята, не страшно. Ух, ребята, сейчас еще будет один. Еще два будет. Ой-ой-ой-ой. Нет. Я вспомнил, ребятки. Не будет этих два. Скажите, что не будет. Да, не будет. Ну, чуть-чуть. Ой, и этого чуть-чуть. Ну, ничего, ребятки. Ух, мой плотик уже немножко начал разбиваться. Ну, ничего, ребятки. Кстати, когда финиш там? Следующая лава. Кстати, опасненько. Немного для моего корабля. Ребятки, ну ничего. Ребятки, надеюсь, что это не будет для меня не очень опасно. Ну, прям не очень. Так, ребятки, кстати, скоро будет гейзер или налевно? Или нет? Так, ребятки, а что будет следующее? Гейзеры, что ли? А нет. Следующее ничего не будет. Ребятки, следующие мины. Ой, блин, ребята, опасно. Для моего кораблика очень опасно. Опасность. Плохая опасность. Тут мины будут вроде бы. Тут падают. Что? Раньше такого не было, ребятки, обновления 100%. И, ребятки, такое уже было. Кто играл? Блин, ребята, это опасно. Опасно очень. Блин, ребятки. Быстрее. Ух, ребята. Следующее что? Вот это пастик, ребятки, вот это очень опасно. Ух, блин, ребятки, ай-яй-яй-яй. Блин, тут еще и камни надо пробивать. Меня почти пробралось. Ай-яй-яй-яй-яй. Блин, ребятки, главное, чтобы меня пушечка не попала. Ой-ой-ой, ребятки, тут уже опасно. Ребятки, неужели мой плотик не удержится? Смотрите, ребятки, все от моего плотика осталось. Опа! О-о! Видимо, мне хана. Ребятки, походу мне хана. Эх, ребятки, все мне хана, 100%. Да, мне хана. Блин, ребятки, но все равно 80 получается 60... 68 золота заработал. Вот, ребятки. А я-то думал. Так, ребятки. Давайте откроем вот этот вот сундучок.
какой. Давай классики. Давайте, ребятки, классики. Вот, мне что-то попадается. Бесполезно пока что блоки попадаются мне. О, вот это тоже бесполезно. О, ай, тоже бесполезно. Вот это уже каменное что-то хорошее. Еще есть, ребятки. Давайте еще откроем. Тоже бесполезное. Все пока что. Вот это тоже бесполезный. Ну, тоже бесполезный. О, каменный хороший. Все. На что не хватит? Даже на этот. Нет, на этот хватит. Это и это. Ну, беспонтовые. О, вот даже стекло уже не беспонтовое. Ребятки. Я решила сюда с таким платьиком построиться, ребятки. Ладно, давайте сейчас. А если, ребятки, нам гору сделать здоровую? Ой, ребятки, у меня есть идея. Так, ребятки, давайте сейчас, получается, берем. Так, ребятки, ставим. Хоба, ставим сюда. Хоба, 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 хоба. Давайте вышечку. Давайте вышечку построим. И если она упадет, то больше такую вышку не буду строить. Из всех блоков построили, ребятки. Будет, наверное, самая высокая вышка в Роблоксе, ребята. Реально, наверное. Так. Еще ставим. Ребятки, давай. Я хочу эксперимент такой провести, ребятки. Так, ребята. Вот это тут видно. Все, ребятки, хорошо. Так, давай. Ой, давайте еще. Так, отсюда ставится. Тыщ. Я свалился, блин. Так, надо вот это вот убрать. Ой. Так. О, блин, ребятки, я еще не смогу убрать ведь. Ну и ладно, ребятки, будут самые высокие вышки в Роблоксе. Так, ребятки, все убираем. Ребятки, не получилось у меня самую высокую вышечку построить. Так. Ой. Пау. Не могу попасть по всем, ребятки. Да пусть висят, ребятки. Пусть висят. Ладно, ребята. Так. Все заново. Так, вот. Убралась? Да, убралась. Отлично. Реально? Да, убралась. Так. Вышку новую строим. Новую вышку. Так, надо поставить. Вот так. Так. Ой. Что творится, ребятки? Вау, смотрите. Давайте вот так вот. Ой. Вот. Пошло дело. Так, ребятки. Хоба. А если держать? Нет, не получилось. Не получается. Тыщ. Давай. Выше. Еще выше. Еще выше, ребятки. Самая высокая вышка. Давай. Давай, не жалей. Хоба. Вау, ребятки, я там уже вижу маленький плотик. Они, наверное, мой здоровый плот видят. Вау, ребятки, смотрите, как можно далеко вышку отдалять. Смотрите, какая высота. Там я все корабли вижу. Вот там кто-то поплыл уже. Давай, тыщ. Ребятки, наверное, думают, что это за высокая вышка, и там какой-то чувак стоит, ребятки. Наверное, все думают, ребятки, так. Тыщ. А не свалюсь ли я? Ребятки, если я свалюсь, то я больше не буду такую вышку строить. Вот это вышка, ребятки. Давайте из всех блоков. Ребятки, я постараюсь тыкать намного быстрее, чтобы быстрее была самая большая вышка в Роблоксе, ребятки. Я сейчас постараюсь тыкать очень быстро. Очень быстро, прям двумя пальцами, ребятки. Прям двумя пальцами сейчас попробую. Что если будет быстрее, то я буду так всегда тыкать, ребятки. Так. Так. Давай. Вот, хорошая вышечка.
Тыщ. Давай. Интересно, наверное, моя мышка сразу свалится. Так что, ребятки, я сидельницу установлю и еще немного там оставлю, например, 100. Так, ребятки, ровно 100 надо оставить, чтобы получилась крутилочка такая огромная. Так, ребятки, 100. Так, 100. Вот, 100. Вау, ребятки, какая же вышка. Так, ребятки, давайте теперь сюда. Так, ребятки. Вот. Вау, ребятки, смотрите, я даже не вижу своих блоков. Вот я поставил там маленький блок. Он такой маленький, ребятки, я даже его не вижу. Так, ребятки, придется теперь вот так вот ставить. Блоки. Так. Вот. И вот как-нибудь, не знаю. Вот, наверное, так еще. Вот. Хоба. Вау, ребятки. Хубочки. Ой, ну и ладно. Еще страшного. Так, ребятки. Вот так посередине встал. Да, встал посередине. Так. Ой, не попадаю. Ну и ладно, ребятки, это не мешает. Вау, главное не свалиться с такой вышки. А то не зря же я ее строила, ребятки. Так. Ребятки, вот. Так, еще надо отсюда теперь не вышку такую прямо огромненькую. Так, надо вот такой вот домик сделать. Так, ребятки. Так. Что я творю вообще, ребятки? Я не понимаю, что я делаю, но что-то я делаю. Из этой всей штучки я что-то делаю, ребятки. Просто что-то делаю. Не знаю, ребятки, конечно, получится ли у меня до такого добраться, но надеюсь, получится, ребятки. Главное, все установить как надо. Главное, меня будут сейчас взрывать себя. Взрывать. Ой. Надо... ребята, надо вот это все убрать сейчас. Так. Оба. Ой. Так. Вот сюда надо один поставить блок. Ах, ребятки, нужно вот это вот убрать немного. Так, вот проверить. Да, ребятки, отлично. Надо теперь вот стульчик поставить куда-нибудь сюда. Думаю, сядь. Есть, отлично, сел. И теперь взрываем себя. Вот. Взрываем. Ребятки. Что я делаю, ребятки? Я не понимаю, что я делаю, но что-то я делаю. Надеюсь, мой плотик выживет. Так, ребятки, нужно своего всего персонажа залыть, ребятки. Вот, все, я залыл. Нога не торчит там? Нет, немного торчит еще. Так, вот все. Эх, ребята, я не знаю, что я сделал, но что-то я сделал. Погнали. Вау! Наверное, мне хана. Все. Вот это я сделал вышечку, ребятки. Ну и ладно, ничего страшного, ребятки. Давайте сейчас еще разочек сыграем, ребятки, и все. Эх, ребята. Что это было, ребята? Я не знаю, просто не знаю. Я не знаю, что это было, но что-то я сделал до того. Ну, слишком высокая вышка, что она аж упала. А вот надо просто ровно делать, ребятки. Не знаю, ребятки. Если у вас получилось такое штука пройти, ребятки, хоть один раз в этом кораблике, то, ребята, напишите в комментариях, как вы это сделали. Вот надо немножко ниже, вот надо всего из каких-нибудь там, не знаю, 200 блоков нужно, что ли. Наверное, не знаю, ребятки. Напишите мне обязательно в комментариях, ребятки. Давайте, вот какой у меня будет плотик. Вот какой у меня будет плот. Вот такой вот хорошенький мой плотик будет. Хоба. Так. Ой, не попал? Не попал, ребятки. Не будет у меня хороший плот сейчас. Так, ребятки, тем более третий еще поставлю. Так, ребятки, погнали. Тысяч, ребятки. Так, еще надо. Тут. Блин, ребята, я
конечно, заделываю это долго, ребятки. Но вы делаете в корабликах кое-что, есть один минус, ребятки. Что тут долго надо заделывать. Вот всякие дырочки тут всякое такое. Ну что в этом роли, ребятки? Вы сами знаете, ребятки, что это долго заделывать. Ребятки, ой, а что там блок висит, ребятки? Ладно, пусть висит. Ой, не туда поставили, ребятки. Так, убираем. Так, ребята. Так, ребята. Текс. Хобочки. От первого. Давай. Так, подходим на елки. О, кто-то ко мне хочет. Давай, присоединяйся. Так. Какой-то. Ага, это какой-то дракон. Так, отдаленный думает. А вдруг он мой подписчик вообще, ребятки? Напишите в комментариях, если это дракон мой подписчик или не мой подписчик, ребятки. Но если это мой подписчик, то здорово, чувак. Так, ребята. Так. Вот так вот. Давай, доставься ты уже нормально, ровненько. Ах, не поставится ему все никак. Опа, он хорошо поставил. Так, он там что-то ставит. Так, ребятки, это убираем. Ага, а это не мой блок. Это его. Ой, ребята. А тут такая маленькая ущелька, блин, получилась, ребятки. Ну чего? О! Ребята. А тут можно поставить? Нет, нельзя. Ну ладно, ничего страшного, ребятки, что туда нельзя поставить. Так. Ой, не туда поставил, ребятки. Не туда поставил. Так, вот так вот. Пусть будет так. О, что он делает? Ты что делаешь, дракон? Хорошо, что не мой корабль строит, ребятки. А то он строить не умеет. Так, ребятки. Заделываем. Ребятки. Ух, ребята. Тут вот эту дырку будет долго заделывать, ребятки. Так что, ребятки, обязательно поставьте лайк за самую высокую вышку в Роблоксе была. Только что налево, да? Налево самая высокая. Интересно, надо было спрыгнуть, ребятки. Вот я, ребята. Ух, мне показалось, или какое-то животное здесь прыгало, ребятки. Показалось, ребятки. Так, вот. Так, ребятки, вот. Все, давайте заделывать по-нормальному сейчас. Все. Так, ребятки. Так. Как получится, так и получится. Надо быстро дырочку заделать, ребятки. Так вот. И вот так вот. И вот так вот, ребятки, так. Блин, ребята, как же это долго все. Ребятки, у меня уже палец устали. Это заделывать, блин, все. Ребятки, у меня реально пальцы устают уже. Ребята, ух. Так, заделываем. Так. Ребятки, давай. Хоба. Ух, ребята. Ух, как же здесь. Ребята, уже сама рука устает. Ух, ребятки, реально. Давайте погнали. Давай, быстрее. Быстрее, пожалуйста. Эх, ребята, я стараюсь побыстрее сделать плотик. Но, ребятки, сами вы попробовали. Если будет такой плотик крутой, то, ребята, поставьте лайк этому видео, реально, ребятки. Кстати, а можно будет попробовать потом своего персонажа статую сделать, ребятки, возможно. Можно будет, кстати, сделать. Реально, ребятки, можно будет сделать статую. Так, ребята, так вот, еще не доделал. Так, хола.
Так, ребятки, давай. Вот так вот. Так, ребятки, попадет, попаду. Ай, не попал. Ну и ладно, ребятки. Так, а что у меня такие? А, вот тут вот еще дырка, оказывается. А, нет. Надо это убрать. И тут убрать. Так. И поставить нормальные дырки. Ховочки. Так, ребята, что там такое стоит мой? Я понял, он круг делает. Он такой огромный круг делает. Все, я понял. Он, наверное, его будет строить очень и очень долго. Ребятки, просто, наверное, как в Роблоксе бабахальки. Но там надо всякие машины разрушать, все такое. Ребятки, наверное, он такое увидел, наверное, тоже играет. И решил точно такое же построить здесь, ребятки. Ну, а тем временем уже почти заделали свой плод. Я почти заделал свой плод, ребятки. Правда, еще у меня не скоро будет закончен. Но, ребятки, главное, чтобы было все нормально. Так, надо сразу листья блоки убрать. Так, блин, сразу два прилетелось. Ладно, вот эти и вот эти вот. Так, надо поставить нормальные блоки. Так, вот тут вот. Блин, сразу два уберется. Ну ладно. Так, вот так вот и вот так вот. Так вот. Блин, да что ж такое, ребятки? Уже надоело, ребятки, эти плотики строить. Опять не получилось. Да елки-палки, ребята. Ай, да что здесь творится, ребятки? Что в этом кораблике творится, ребятки? Что в Роблоксе кораблике творится? Да елки, ребятки, как ее поставить? Ребята, напишите в комментариях, если у вас так получилось как-нибудь. Ребята, ладно, будем ставить, как поставится. Так, ребята, будем ставить, как поставится, ребятки. Ладно, бабу. Так, ребята, почти все заделано, ребята. Надо такие вот ячейки чуть-чуть. Ну, не надо, ребятки. Надеюсь, не будет писать. Фух, ребята, уже доделали, ребятки. Давайте. Так. Еще. Так. Оба. И вот, наконец-то заделано. Но это еще не все. Так, ребята. Давайте вот такие вот штучки поставим. И на них будем ставить один самый главный крюк. Один крюк ставить будем. Так, ребятки. Фух, ребята, у меня уже не получается все тут делать, потому что у меня уже рука устала, ребятки. Ну ничего, ребята, давайте. Продолжим, ребята. Пусть будет. Если не получится, то не получится, ребятки. Ребята, последите, сейчас буду главное ставить, ребятки, самое главное. Так, вот, как-то тут кривенько вставить что-то. Так, ребята, уже реально рука начинает застывать просто, ребятки. Как будто работать перестает, ребятки. Фух, давай. Хоба. Ой, не так. Так, хобочки. Хоба. Ой, не туда поставил. Хоба. Так, ребятки, посерединке сейчас быстренько поставим королеву. Вот, королева будет. Вот так вот. Поставил. Ребятки, а давайте сейчас ее используем на моего друга. Наверное, будет смешно. Друг, не двигайся. Не двигайся. Блин, не могу попасть в своего дракошка. И пау! Вот! Попал? Что? Не попал, что ли? Не попал? Не попал, ребята. Ну ладно. Так, ты... Не строй мой кораблик! Не строй! Пожалуйста, не строй мой корабличек! Фу! Ребята, мой кораблик вроде бы не строит. Ладно, вот тут вот поставлю. Чтобы вот эти вот маленькие пушечки защищали ее. Вот так вот. Так вот.
Оба, его, наверное. Так, пушки. Ладно, пусть будет так. Не знаю, ребятки, что из этого получится, но что-нибудь из этого получится, надеюсь, ребятки. Так, ребята, тут я еще не доделал. Так, вот эти. Давайте доделаем, ребят. Давайте, ребятки, доделаем. Хобочки. Так, ребята, вот тут вот не будем заделывать. У меня реально уже рука устает. Так. Ну, как-нибудь мы это сделаем, ребятки. Надеюсь, ребята, мы это сделаем, ребятки. Так. Опа. Хоть. Ой, не туда попал. Вот так вот. И вот так вот. И вот так вот. Ой, не попал. Так. Есть, ребятки. Фух. Осталось последнее. Пушки. Ну, не последнее еще, конечно. Не самое последнее, прям то же самое. Так, ребятки. Так. Ой, не туда поставил. Так, все нормально. Все пушки нормальные, стоят, да. Все пушки вроде бы нормально. Хоба. И последнюю не буду ставить. О, последнюю вот так вот. Вот поставлю. Вот так вот, чтобы еще защитила. Ой, не туда, блин. Так, чтобы сбоку защищали королеву. Так, хотя она, наверное, сама упадет просто и все. Хотя мои пушки, наверное, сами просто упадут и все. Ух, ребята, осталось самое последнее. Да, кстати, ребятки, блин, еще нужно сзади поставить. Так, вот этими блоками. Так, вот так вот. Так вот. И такой вот кораблик у нас получается, ребятки. Ну и ладно, ребята, что и хорошенькие, ребятки. Ну и ладно, это главное, ребятки, чтобы я прошел до конца, ребятки. Ух, ребята, я постарался сделать самый лучший корабль в мире. Так, ребятки, так, вот. А вот трон вообще поставить, ребятки. Так, где мой трон? Где? Алло, вот этого я не понимаю, ребятки. Фу, ребят, я его вообще перемотал. Давайте, вот, я буду царь. Ребятки, царь. Так, а что я вот эти блоки, кстати, поставил? Я вот эти блоки поставил для базуки. Как его? Для турбины. А хотя, в принципе, можно сюда их поставить. Хоба, 2, вот. Ух, ребята, не знаю, что из этого получилось, но я погнал. Фух, ребятки. А что? Что? Ребята, мой корабль не едет! Почему? Что, ребятки, творится здесь? Почему мой кораблик не едет? Ребятки, ладно. Надеюсь, мой корабль не уберется. Пожалуйста, не убирайся. Пожалуйста. Ура! Не убирается. Фух. Ребятки, надо вот эти вот блоки убрать. Плохие блоки. Я чуть с ума не сошел, ребятки. Как такая посудина может не поехать? Здоровая. Вот она слишком здоровая. Нет. Тут надо заделать. Так, чем заделывать будем, ребятки? Давайте вот этой штукой. Вот каменной. Вот. Фух, ребятки. Все, ребята. Я погнал. Ну что ж, ребятки, я погнал. Ух, ребята, не знаю, что из этого получится. Но что-нибудь из этого получится. Давайте, ребятки, сначала вот пушечку сразу заправим. Так, ребята, какой-то блок здесь стоит. Ребятки. Часовые бочки сейчас упадут. А нет, не падают. Круто. И пау! Так, ребята, первая пошла пушка. Так, взорвется? Да, взорвалась. Взорвало там что-то, по крайней мере. Ой, Луль куда-то. Луль будет защитой. Круто. Так, Луль будет защитой. Так, ребята. И что? Это что такое было? Что?
Вот эти пушки бесполезные. Ладно, ребята, все, не будем пушки использовать. Погодите, ребятки. Так это ему не нужна была. Это чтобы подцеплять своих друзей. Хотя нет. Ой, да, это была подцеплять своих друзей. Друганов, ребята. Ребята. Ладно, это смешно. Ребята, не знаю, что такое посудин у меня получится в следующей лёйке. Но, ребятки, ребята, лучше пусть рука моя отдохнет от мышки, ребятки. От всего, ребятки, что я сделал. Ребята, все, давайте сейчас будем плыть. Ребята, сейчас будем плыть нормальненько. Так, ребята, так. Вот турбину использовать. Так она оттуда идет. Ой, ребята, я, наверное, турбину использовала. Две турбинки сделаю. И я вот сюда вот ушел. Так, бам. Ой. Я, наверное, так сделал. А тут дерево что, не будет? А где деревья? Серьезно, ребятки, это что, баг какой-то? Так, ребятки, а следующее? А следующее что? Просто ничего понятненько. Ребята, куда-то мой друг уже, наверное, уплыл. Наверное, он уже бабахнулся, ребятки. Но у меня посудина прикольная получилась, ребятки. Реально прикольная. Только я не понимаю, зачем я вот эти вот блоки поставил, наверное, чтобы для защиты, но что-то они пока что для защиты не используют. Ой-ой-ой, вот тут вот молния. Она может мои все победить. Что? А чё она так метко попадает? Ребята, алло, чё она метко попадает? Ой-ой-ой-ой, ребята, быстрее надо уезжать. Ребята, молния вот это пол моего корабля прочистила, блин. Ну ничего, ребятки, хорошо, что до трона пока что не добрались. Нет, ну реально, ребятки, опасненько, блин, давай. Ребята, ну ничего, давайте, ребята, все равно пробуем. Ребятки, русские не сдаются. Никогда, ребятки. Так, ребята, давай, поднимайся, ну что ж ты? Не поднимайся. Поднимается. Так, ребятки, сейчас должно будет опускаться. Да? Ой-ой, тут 2 конфетки будут. Ой, так, следующее что? Ой, следующее то, где я забабахался. Нет, я это проплыл. Так, ребята, давайте от первого лица. Нет, все-таки от третьего. От третьего будем, вот. От третьего лица будем. Так, ребятки, главное, чтобы по мне пушка не попала. Ой, прям по мне попала. Ладно, будем перестрелку делать. Что? Чего они так метко стреляют? Прям как молния стреляет. Метко. Воу. Так. Все, доплыл. Так. Вот. А где? Ребята, а что, того... кстати, я этот уровень доплыл или нет, ребятки? Погодите. Такого же уровня не было? Опа. Опасно! Акула! Что? Это что? Ребятки, что? Меня акула просто весь мой корабль съела! Ну ты зараза, блин, ребята! Ну что ж это такое, ребятки? Как же это было, ребятки, прикольно. Но напоследок было, ребятки, печально такое устроить. Ребятки, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал.